Сотрудниками Шевченковского отделения полиции у города Одесса задержана группа лиц, совершившая на территории Приморского района два разбойных нападения и четыре грабежа. Установлены места сбыта краденого имущества. Данные лица Приморским судом арестованы. В настоящий момент ведется следствие по статье 187 часть 2, 186 часть 2. Также устанавливается причастность данных лиц к аналогичным преступлениям по городу Одессе. Приехала я пятницу сюда был на Дерибасовской, встретил пару друзей. И мы решили пойти на Аркадий посидеть, погулять. Вот. Пошли на Аркадий, выпили пиво, посидели. Вы на обратном пути, как бы возвращаться возле выхода, встретили девушку. Вот. Мы присели. Я посмотрел, увидел у нее телефон. Вот. Я приметил телефон и решил завладеть этим телефоном. Я завладел этим телефоном, пошел к выходу. Потом пацан прибежал за мной, дал мне сумку, я кинул его в сумку телефон, а он вернулся обратно. Вот. При выходе меня задержались сотрудники полиции. Просить визвав з 306 заявник пояснив, що зв'язався з родичами, жінки, якого стали, але надати її допомогу. Так, так, заяхаємо.